Сейчас будем закаливать сталь. О, синица одна. Еще осталось без внимания. Таким простым способом. Обычный провод от утюга, наверное. Два крокодильщика. Один крокодильщик прикрепляем к металлической емкости с графитом. Делаем горки, чтобы удобнее было. Вот такую горку делаем. Графит я взял вот эта щетка троллейбусная. Я ножом точил и настругал такой стружки. Мне еще осталось, если кому необходимо, могу выслать. В другую мы будем брать и присоединять к ней вторую и включаем в розетку в 220. По идее сейчас все под током. Главное не дотронуться металлом. До, до вот этого металла, чтобы не было замыкания. До графита дотрагиваться можно. Вот. Видите. Так, проводок тянет. Я верю, что металл от этого будет крепче. с этой стороны уголок. Вот так. Теперь второй. интересное, конечно. Интересное занятие. Обогащаем металл углеродом. По идее... О, а я... Всё, я придумал. Нет, надо мне пристегнуть чистильщик плоскогубцы. Тогда не будет его надобности каждый раз. Я сейчас закаляю только ножи, чтобы острые ножи были крепче, не тупились. Нож. Вот так. Он напильник. Графит остался. Ну, особо эффекта больше надо что стирается ну ладно делаем для себя поэтому будем это делать